Для того, чтобы уже поймать идеальную картинку, вы можете регулировкой найти, я не знаю, золотую середину, чтобы не сильно интенсивно горело, потому что слишком жарко. В принципе, по моему лицу можно уже понять, что здесь находиться невозможно. Вот, выставили какой-то режим и закрыли. А теперь приступим к температурным измерениям. Давайте посмотрим прежде всего, какая температура верхней плиты. 160 градусов.